И мережі ресторанів Дмитро Дмитрий Заходякин уважаю что главный в бизнесе – хорошая команда. В один прекрасный день я решил, что было бы здорово открыть ресторан. Я пришел из смешного бизнеса, у меня были розничные магазины продуктовые, продукты питания, тоже ритейл такой же, как и рестораны, но в чем-то очень похож. Но тогда все росло, тогда было легко начинать, мы как раз попали в кризис 2008 года и очень тяжело переживали о набили много шишек, много ошибок допустили. Как правило, в любом бизнесе, когда вы начинаете, у вас мало опыта в сфере. Набирайте не тех людей, работайте не с ними партнерами, поставщиками. То есть ошибки очень распространенные, чтобы даже если вы откроете киоск с хот-догами на побережье, первый раз в жизни вы то же самое, с теми же ошибками, с теми же вопросами, что и большой ресторан. Мы когда открывали 7 пятниц, это было первое в городе Сити Кафе. Такой небольшой ресторан с простой понятной кухней, с довольно демократичными ценами. Мы точно знаем, что популярно сейчас и что будет популярно в будущем. И четко представляем портрет гостей. То есть мы знаем, кто будет приходить, как часто, сколько раз в неделю, сколько раз в месяц, Сколько мужчин, сколько женщин, количество детей. Все это учитывается. В первую очередь, это, это команда, естественно. Это команда, это ребята, которые работают с нами в нашей группе. Это качество продукции, сервис э, и общее настроение. Пойдемте на кухню, посмотрим, как мы это готовим. Что ж, вот наша кухня. Здесь, в принципе, рождается великолепная кухня. 47. Здесь горячий дек. У нас великолепный аргентинский гриль. Я думаю, стоит на него обратить внимание. 47. 47. 47. Да. С руками талантливых фаворов великолепные известнейшие бургеры. Вот, вот именно здесь можно отсюда поспать. Что ж, готовим для вас. У нас я бы даже сказал, что больше ориентация идет на персонал, на сотрудников, чем на гостей. То есть только довольный, вдохновленный официант, боварс может приготовить что-то вкусное и подать это с душой, с любовью. И тогда это проецируется на гостя, гости это чувствуют и приходит снова и снова. Помогать, больше помогать, помогать ребятам, чтобы они не допускали ошибок, чтобы не ругать. Я очень с пониманием отношусь к ошибкам других людей и к своим тоже. То есть я никогда, ну мы никогда не делаем замечания просто так, чтобы сделать, никогда никого не ругаем, э, просто потому что плохое настроение. Тут еще важно приходить на работу с хорошим настроением и нести его дальше. С плохим лучше не приходить. К сожалению, у нас очень слабая школа э, э, гостиничного ресторанного бизнеса, это вообще известно. И э, мы даже в связи с этим э, создали свою внутреннюю школу менеджеров, в которых мы готовим специалистов для себя. То есть это не рыночное предложение, это э, нелегкий труд, ну, потому что передавать знания не так легко, как кажется. Мы находимся в операционном управлении, и нам приходится отвлекать топ-менеджмент для того, чтобы они еще обучали группы студентов. Вы знаете, у нас есть опыт э, ведения бизнеса за рубежом, и сказать, что здесь есть свои плюсы и свои минусы. Как, как там, так и здесь, в э, этом ничего супер сложного здесь нет. Чем больше у тебя компания, тем, чем больше ты вовлечен внутрь, тем больше у тебя работы, больше задачи, больше интересных встреч людей. Тут нельзя просто сидеть на диване и э, иметь успешный бизнес. Все успешные предприниматели, они все вовлечены внутрь своего бизнеса. Это как любая другая работа только больше ответственности. Зарабатывал, начиная с маленького бизнеса в средний. Простое накопление капитала. Я считаю, что инвестиции в себя – это максимально эффективные инвестиции. Не депозиты, не кредиты, а э, максимальную рентабельность дают инвестиции в свой бизнес или в себя. В успешном бизнесе должен быть довольный владелец. Если хорошо мне, то хорошо всему бизнесу. Я хожу во все свои рестораны и во всех ресторанах э, с удовольствием ем э, все, все пробую, абсолютно все, что они готовят.